Центр ПАС и Национальная программа контроля над туберкулезом предупреждают: туберкулез не исчез. Пришла осень, а с ней насморк, кашель, утомляемость, повышенная температура. Однако многие люди, почувствовав недомогание, откладывают обращение к врачу, опасаясь услышать такой пугающий в наши дни диагноз ковид. А ведь похожие симптомы есть и у других респираторных инфекций, в том числе у туберкулеза. Не занимайтесь самолечением. При первых признаках нездоровья обращайтесь к своему семейному врачу. Если кашель длится 2 недели и больше, сопровождается потерей аппетита, слабостью, болями в грудной клетке, ночной потливостью, обязательно обратите на это его внимание. Это может быть туберкулез. Обсудите с врачом необходимость вашего обследования. Чем раньше будет выявлено заболевание, тем успешнее будет проходить лечение. В Молдове диагностика и лечение туберкулеза проводятся бесплатно.